И тогда не будет годы считать, и не будет страдать. Дорогие наши друзья, мы рады всем вам на канале семьи Савченко. В сегодняшнем влоге мы покажем вам, как мы встречали папу Лешу. Наконец-то он приехал домой после целого месяца разлуки. Покажем вам, как детки встречали его, как мы вместе отдыхали, и также мы покажем вечерний костер и наше вечернее общение и песни. Оставайтесь с нами. Сейчас мы едем встречать Лешу. Сейчас время у нас 4 часа дня, и мы едем. Уже целый месяц не видели папу. Мы уже по нему очень соскучились. Да, Дженнифер? Да. Соскучилась по папе? Да. Вова спит. Мы уже подъезжаем. Где-то тут должен быть папа Леша. В этой компании. Сейчас мы его найдем. Вот он, папа Леша трак. А где же папа Леша? Не, у него нету там никакой еды. Он уже 2 дня без еды. Да не, он, наверное, в офисе. А воду? Его есть вода? Вода у него была, вот еды у него не было. Видите, все хотят первые папу обнимать, бежать. Подождите, тут машины. Подождите. Где вы его видели? Все сидят и с нетерпением ждем. Did he write anything? If you see him, like, come running to him and there'll be another guy. Так, друзья, сегодня я возвращаюсь домой. Амплиточка там, наверное, сейчас я ее сниму. Я приехал трак на ремонт сдать и сейчас пойду навстречу нашим дорогим цыплятам. Ну что, вперед? Красавец! Эй, привет, народ! А ну-ка я вас как дела? Как дела? Как дела? Где тут? Как дела? Пусть тебя Господь благословит, дорогой наш папочка тракист, и в дороге дальней пусть хранит, к нам домой опять пусть возвратит. Привет, родные! Наконец-то ты дома. Почти. Это Я вижу. хорошая мысль. А где дети все? В траке? Радуются жизни. Папочка наш милый, дорогой, возвращайся к нам скорей домой, о тебе молитвы Богу шлем, и тебя с любовью все мы ждем. Приехал я, месяц катался я, и вот домой. Так приятно. Родная избушка. Мы будем каждый жить? Она уже бежит. Уже бежит. Такая хорошая моя девочка. Она хорошая. Такой ангелочек моя. А загорела такая, красавица такая загорелая, маленькая. Бежит ко мне. Вот эту девочку зовут Маргарутка. Она такой, как цветочек Маргарутка. Даже платьице у нее такое, цветочечкое. Я скучала по всем моим золотым девчонкам. Сладкие мои. Ну, подусая девочка. Ну, я смотрю на тебя. Ой, какая ходосенькая, Лёшка моя маленькая. Роднулькина моя маленькая. Пошли мы вокруг дома, в огород, показывать папе все, что у нас тут выросло, и покормить ее вкусняшками всякими.
вот земляничку, Лидочка вот так вот, ну давай. Пока я разговаривал, она уже половину съела. Земляника. Да мы посадили землянику здесь. Какая красота! Приехал я домой. Господь нам подарил такое местечко, я просто отдыхаю. Лидочка, как ангелочек, вокруг меня летает. О, Эти тоже, а то что такое? это были пугалы. Были пугалы. И такая вот клубничка выросла, пока я уезжал, еще снег шел. Да. Заморозки были, а приехал, сезон клубники начинается. Миша Савченко, ну, брат мой, бери свою Елену прекрасную к нам на клубничку. Да, пока я дома, пообщаемся. О, какая клубничка. Красота просто. Там он еще больше есть, я вижу. Да, там есть, начинается сезон. Покажи, покажи. Я думаю, как раз я буду дома, и вот эта неделя, она будет. Дождались папу. Все свои способности и умения папе показывают. Ой, ой, кто-то там полетел. Крикуша такой этот, аист. Это аист. Цапля или аист? Наверное, съел лягушку. Ой. Тихо. Да. Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я решила сварить летний супик. И Аленочка Жукова, если вы смотрите канал их семьи, они живут там далеко, в Сибири. Вот, она меня вдохновила на легкий такой летний супик. Я иду в огород сорвать щавель, лук и еще что-нибудь найду. Крапиву надо поискать, наверное, мне тоже. Так, вот он, щавель. Спасибо всем, кто высылал мне семена щавеля. Смотрите, какой красивенький, какой растет щавель. Ой, прелесть. И лучок, вон какой у нас красивенький растет. Так, ну что, лучок, щавель, и пойду поищу крапиву. Так, вот они у нас заросли крапивы здесь. У-ху-ху, какая крапива! Ох, жгучая, наверное. Как к ней тут и подступиться? Но у меня есть перчатки. Видите, какие перчатки? Крапива, она хоть в России, хоть в Украине, хоть в Америке. Везде колючая. Даже через перчатку прокалывает. Ай! Так, это у нас щавель. Вот так вот. What's crapива? Да. Stinging nettle. Yep. You Stinging can what? eat it. Stinging what? Stinging nettle. Yeah, it's very stinging. Окей, крапиву режем теперь. Обязательно одевайте перчатки, когда режете крапиву, а то можно очень сильно обжечься. Здесь у нас уже бульон, здесь картошечка, куриный бульон, мяско здесь. Зажарку я не буду делать, потому что у нас будет просто зелененький супчик. Очень даже получился симпатичный супик. Интересно, что крапива так зеленая осталась, а щавель такой темно-зеленый стал. Так,
Ну, я надеюсь, что детям понравится. Жалко, что комментарии нельзя оставлять. Вот у вас дети, когда кушают, они спрашивают, что там лежит в супе, или просто едят, как все едят. А вы хотите все знать, да, что в супе лежит? А это что? А это что? А это что? Так, ну давайте, кто первый самый съест, тот получит мороженое. Root beer, как он называется? Root beer float. Yay! I ate all of that. Да, Жень, ты любишь root beer float? Так, ну-ка, Ангелина. И все листочки кушает Ангелина, молодец. А Кетти покушала листочки? I'm trying to chew them. О, со сметанкой. Как вкусненько. Так, Ангелина, покажи свою тарелку. Молодец. Ангелина съела весь суп. Джинел пришла кушать. И папа Леша здесь тоже кушает супик. Ой, такой вкусный. О, папа Леша с нами обедает наконец-то. Ей! Какая красота. Увидимся в августе. Come here, come here. Вот это называется домашняя еда. Вкусненько. Is that what you ate when you were little? Это называется домашняя еда, супчик вкусненький. Вот. И когда доченька еще меня обнимет. Да. И такие все хорошенькие сидят здесь. Поцелуйчики все. Поцелуйчики там все шлют. Много. But stinging nettle. Так, дети распознали, что в супе находится крапива. Да. Между прочим, вкусно. Я никогда суп с крапивой не ел. You tricked us. А сейчас тут поел, очень вкусно. Спасибо. Вот, а Джинал, она даже выпила весь суп. Молодец. Honestly, Вот тут крапиву не ешь, у тебя зубы вываливаются. Крапиву надо кушать, только свежую не кушай. Я сейчас в офисе у себя сижу, а рядышком со мной стоит Ченелочка. Наша хорошенькая доченька. И вот сейчас я занимаюсь здесь, вот за моей спиной компьютер. Вот готовлю такую интересную вещь. Называется планер. Вот потом мы вам покажем, что мы там готовим. Но что я сегодня нашел? Я когда пришел в офис, я смотрю, здесь такая что-то красивая. Такие пуговки там. Вон. Такая открыточка. И я думаю, что же это за открыточка? И когда я ее открыл, написано Open и стрелочка, то есть открывайте. Да, и я когда открыл, я сейчас вам даже покажу, когда я открыл. Вот такая красота. Там написано: папа, я тебя очень люблю. И, а ты поближе ко мне, чтобы тебя видно было так. Папа, я тебя очень люблю, и много-много добрых слов, сердечки, смайлики, солнышко и даже папа на траке едет быстро-быстро. И это все сделала хорошенькая Ченелочка. Спасибо тебе. Она хорошая девочка. Окей, вот так вот я вам рассказал. И пуговки красивые такие сделали. Надо будет мне на рубашечку пару. Окей, ладно, всем пока, скажи пока. Большое спасибо всем, кто смотрел это видео, и за то, что вы с нами. Подписывайтесь на наш канал, если вы еще не подписаны, приглашайте ваших друзей, делитесь этим видео и приходите к нам еще. А сейчас мы поставим наши вечерние песни и покажем наше вечернее общение всей семьей. А вам всего хорошего, до свидания. И тогда не будешь годы считать, и не будешь страдать. Oh, there's fire on the Радость иметь, сколько дней ты будешь горе скорбеть. Мы не знаем, только будь со Христом, и всегда борись со злом. И тогда вернется снова весна, все мы соберемся у ног Христа. И тогда не будем годы считать, и не будем страдать.
как хорошо нам будет на небе. Вот. И это настолько интересная тема, когда начинаешь о ней думать, то хочется жить. Не жить в смысле того, чтобы там много иметь или быть богатым, а хочется жить для Иисуса. Потому что представляешь себе, когда об этом думаешь, и вот как кто-то из вас сегодня говорил, Господь открывает сердце, как там будет хорошо. Одно дело просто думать, да, небо это хорошо, да, когда-то мы будем на небе. Бывают у вас такие, да, моменты, когда вы как бы умом понимаем, вроде так, а вот здесь как-то, ну, окей, да, когда-то, да. На земле тоже неплохо, ну, на небе будет хорошо. А вот когда мы искренне об этом думаем с молитвой, тогда нам Дух Святой открывает. И мы понимаем, как там будет хорошо. Вот. И я в последнее время сейчас эту тему готовлю, потому что я хочу, если буду дома больше, когда я хочу обязательно записать много-много мыслей, размышлений о последнем времени и о том, что нас ждет в небесах, и о том, какие мы должны быть на земле. И вот когда думаешь об этом, думаешь, вот земная жизнь нам дана, земная жизнь, да? Мы с мамочкой как-то разговаривали. Я говорю, подожди, 13 лет, и мне будет 60. Представляете? Вашему папе будет 60. А это всего 13 лет. Мы в Висконсине уже больше 10 лет живем. Это еще столько же, и мне уже будет почти 60. Все, это уже старенький. Это уже начинается старость. 60, 70, 80, все. И человек уже бывает и не доживает, бывает доживает. Жизнь наша вот так. Я вот смотрю сегодня на вас. Мне очень понравились все ваши, кто что говорил. Очень умнички. Для меня самая большая радость, когда я езжу с мамочкой, разговариваю часто по телефону. Когда я говорю, как дед, а как они любят Иисуса, а чем это они занимаются? Мамочка говорит, сегодня там служение, сегодня там они пели, сегодня там младшие пели, кто там недавно пел, Петенька, Ангелиночка Павловича, да? На собрании сегодня пели. Потом я услышал песню, которую про папу, я там слезы на глазах. Потом там она говорит, вот Вова сегодня на гитаре, как обычно играл, там в хор, там пел, то. И для меня всегда это такая большая радость. Я бывал уставший. У меня бывает иногда, и я еду 5 ночей подряд. 5 nights. Without sleeping? Ночью не сплю, днем few hours я поспал, пока меня там загружали, и опять. Ну так бывает, сбивается и ночью. И бывает, я такой уже уставший, у меня уже сил никаких нет. Уже все, я такой, мамочка знает, я с ней по телефону разговариваю, уже бывает. Я уже говорю, плиз, молитесь, у меня сил никаких нет. Но когда я слышу о вас доброе, что вы любите Иисуса, что вы хотите Ему больше служить, у меня такая радость, я бывает еду, говорю, Господи, спасибо Тебе за деточек, что они Тебя любят, что для меня, говорю, такая большая радость. А знаете, о чем думаю? Если для меня, как для папы, радость, представьте себе, что Иисус, как Он радуется. Он умер на кресте, пожертвовав собой. Огонь любви Он всем принес. Гори огонь, всегда гори. Воспламеняй собой холодные сердца. И новый мир, прекрасный озари, в котором радость без конца. Гори огонь, всегда гори. Воспламеняй собой холодные сердца. И новый мир, прекрасный озари, в котором радость без конца, в котором радость без конца.